Там лапочки не надо, там это самое, может, не привык, в том плане, что это будет, там, там наркомания, это будет, и алкаши будут сидеть, потому что освещенность этого участка очень плохая. Вот ради интереса заедьте в пол одиннадцатого, там Чем? можно дивизию спрятать. А? Серьезно. Ну, там все? темень, темень, а темень такая, что это просто ужас. Это только предыстория того, что там начнется. Но это еще полбеды. И второе такое, деревья. Ну, деревья меня не устраивают в том плане, у нас северная сторона, вот здесь. Солнце у нас с полвосьмого до полдесятого, это летом, когда длинный день. Понимаете, это деревья вырастут, потом их уже ничего с ними не сделаешь. Потому что есть по закону, знаете, это уголовно наказуение. Правильно? Значит, надо продумать так, чтобы... Ну я не знаю, или низкорослые кустики какие-то, или там я... Может я... Потому что если очень высокие, еще с пятого этажа, ну, им, им все равно будет, да? А у меня на втором этаже, это, я говорю, в квартире, а когда дождь, это...